На ПДР нужно идти для того, чтобы все стало ясно. Если есть какие-то вопросы, если большое количество вопросов, если есть непонимание своей жизни, непонимание, что нужно делать, непонимание в бизнесе, то нужно идти на ПДР. ПДР делает все очень простым, я бы даже сказала черно-белым. Все становится четко, ясно и понятно. Мы вшиваем в себя такую штуку, как разделять факты от мнения. Это звучит очень просто и очень понятно, но на самом деле это вовсе не просто. И если научиться понимать, что такое факт и что такое мнение, и каким образом это влияет на нашу жизнь, мы даже не представляем, каким образом, то есть это можно сказать, фатально влияет на нашу жизнь, то можно очень много изменить. То есть ПДР дает то, что ты как бы вспоминаешь себя, ты понимаешь вообще, что тебе и для чего нужно. Ты вспоминаешь, чего ты хотел на самом деле. Не то, что тебе навязано там социумом и всем остальным прочим, а то, что ты хочешь. То есть ты начинаешь чувствовать себя и принимать решения, и общаться с людьми, и выбирать круг своего общения, исходя из того, что тебе нужно на самом деле, а не то, что вот тебе кажется. Вот мнение, факты мнения кажется и есть на самом деле. Вот это очень четко начинаешь разделять. Это удивительные условия. ПДР погружает на 4 дня, он погружает не в какой-то тренинг, не в какое-то пространство, а на мой взгляд он погружает в себя. Причем так глубоко, как вряд ли что-то другое может. И вот за счет этого погружения в себя происходят изменения, на мой взгляд, необратимые изменения. И это очень хорошо, это прям здорово. То есть я не рекомендую идти на ПДР пустым людям. Вот есть такие люди, у которых все только на словах. Вот абсолютно не нужно. Несмотря на то, что Булавин говорит, что жизнь – это разговор, то есть разговор должен переходить в действие. То есть людям, которые ни к чему не стремятся, которые абсолютно уверены в себе и у которых есть какие-то принципы несокрушимые абсолютно. И вообще бы, на самом деле, я на ПДР проводила бы отдельно собеседование, и пусть на этом тренинге будет 20 человек, но это будет 20 человек, те, которые изменят не только свою жизнь после ПДР, а изменят всю действительность вокруг себя. В настоящее время огромное количество информационного так называемого шума есть вокруг. И очень сложно отделить зерна от плевел, и очень сложно понять, какие знания на самом деле нужны, и очень сложно определить свой путь, определить даже такие элементарные вещи, как понять, чего ты на самом деле хочешь, в чем смысл твоей жизни, и вот такие вот вопросы, которые волновали всегда и всех. И вот поэтому нужно идти на ПДР, потому что вы научитесь отделять то, что вам нужно, и то, чего вам не нужно. Первое, что я сделала после ПДР, это отключила все свои средства связи, купила себе билет, хотелось бы в один конец, но не так, и уехала в другую страну для того, чтобы закрыться от всего. И это такой тренинг, который бродит, чтобы вот то, что дал мне ПДР, внутри перебродило и дало свой сход, результат и так далее. Многие проблемы из личной жизни ушли, потому что, по сути, этих проблем и не было. Я просто поняла, что есть, чего нет и что надумано. И вот эта вещь такая, что надумано, очень многим нам мешает жить, и мне в том числе. Просто убрать весь мусор. ПДР помог просто убрать весь мусор из моей жизни. Из моей личной жизни, из моих дел, из моего бизнеса, из моего круга людей вокруг меня. То есть ПДР помогает убрать весь мусор. Все становится четко, ясно и понятно. Ты знаешь, куда ты идешь, зачем ты идешь, и можешь дать ответы, в принципе, найти ответы на любые вопросы. Не сразу, со временем, но тем не менее, у тебя есть критерии истинности, это очень важно. Да, и самое главное, что больше не нужны никакие тренеры, никакие спикеры, никакие коучи. Все, чего ты добиваешься в жизни, все, что ты делаешь, ты можешь делать самостоятельно. Найти ответы на любые вопросы ты можешь самостоятельно. Больше не нужны никакие костыли. То есть в виде тренингов, в виде каких-то обучалок, в виде чего угодно. То есть ты идешь сам по жизни. И это очень круто.